Змей вьет кольца в горе, стережет серебро да злато, а снаружи грохочут щиты и мечи звенят. Не сиделось вам, видно, друзья, по своим палатам, раз не люб язык дани, то будет язык огня. Приходите ко мне, встречу каждого как родного. Никого не забуду попотчевать от души. Захотели войны, значит, будут вам воины снова. Этот змей еще помнит, как жалить и как крушить. Пожелали спросить за княжон ваших поцелуи, за дотла мною сожженные пряничные дома? Воля ваша, да только как несколько лун минует, я за это желание с вас же возьму сполна. И тогда-то, любезные, вам не помогут стены, ваши боги на капищах больше не защитят. Не таи от них, брат, расскажи им, какую цену заплатит, лишь бы только избавиться от меня. Над горами багрянец истлеет духмяный вечер, рать наткнется на рать, старый певчий затянет сказ. Пусть хитро это чудище, век у него конечен, хоть сладка эта песня, едва ли она про нас. Ах, друзья мои, я-то еще покуражусь в волю. Знаю, как мне рассорить вас, глупых, лихих господ. Много молодцев славных осталось во чистом поле. Ну а сколько еще сгинет в битвах за этот год? Обещаю служить тебе вечно, по чину чин. Стерплю все, лишь бы ты чародейству меня учил. Буду кроткой, ласковой, лишнего не спрошу. Если нужно, пойду на попятную на штурм. Подчиняясь приказам, я юрким скользну ужом. Проползу вдоль менял, продающих узорный шелк. Мимо чутких дозорных, зевак и свирепых псов. Обовью гибким телом тележное колесо. Я подслушаю тайны, любой улечу обман. Будешь знать, кто твой враг и откуда придет война, чья рука занесет над тобой бесполезный нож. Научи заклинать лунный серп и звать медный дождь, управлять чужим сердцем и звезды не зать на нить. Научи так чарующе вкрадчиво говорить, кликать рдяные тени и с ними плясать в шатре, за три ночи выращивать сад у засохших рек. Я прошла столько верст, я оставила отчий дом, могу петь слаще птиц и любых крутобоких домбр. Знаю, как быть отдушиной, боль как свести на нет, и как гордый нрав плавить, чтобы сделать его нежней. Даром, что ты изгнанник, и даром, что хром и хмур, не отыщется равных нигде твоему уму. Твоим чарам, кипящим по жилам густой смолой, и куда б ни решил, я последую за тобой. Города из лазури, из золота, из песка, на галеры, везущие пленников издалека, вставки грозных тарханов, засушливый мрак темниц. Разреши мне, и я стану лучшей из учениц. Легче птахи, хитрее лисиц, звонче резвых струн. День наступит однажды, и я тебя превзойду. Ты видал много стран, торговал куркумой и кружевом, узнавал про диковинки разных, встречал людей. Расскажи мне, купец, не слыхал ли ты, где мой суженый? Он был княжий советник, обманщик и чародей. Он носил волчью шкуру под черной луной скалистой, в человеческом теле хромал и сплетал слова. Враг не мог его взять ни напраслиной и ни палицей, и не брали его ни доносы, ни булава. Околдованный князь видел брата в нем и соратника, остальные боялись, броня его за глаза. Чародей был влиятельней гридей, бояр, посадников. Как бы мы его сватам отважились отказать? Не подумай, купец, лучшей доли я и не чаяла.
подле старших сестриц червоточинка, крыска, шут. Чародей подарил перстенек мне витой к венчанию. Как ты видишь, купец, я его до сих пор ношу. Но потом князь погиб, города запылали охрою, бывший княжий советник от казни едва ушел. Колокольные звоны мешались тоскливой охрипью. По покоям и хатам тревожный летел слушок. Княжий сын занял стол и решил чародея вытравить. Тот в отместку наслал на владение наше мор. Ты, купец, торговал жемчугами и малахитами, продавал лишь шафран, корицу и бергамот. Слышал ли ты о том, кто служил то царю, то кесарю, носил волчьи меха, менял лица по цветам звезд? Видел ли ты его, пока вез ножи с дымным лезвием? Или ты, странный гость, никогда ничего не вез? Я могла бы любить чародея, но ныне враг он мне. Я могла бы любить чародея, но ныне враг он мне. Спас меня его перстень, а город не уберег. Расползалась по ветре, шире, страшнее, тягостней. Вместо солнца висел над домами тяжелый рог. Надень сотни личин, все равно вдруг просветит первая. Найди сотни очей, да не спрячется волчья суть. Если все, что люблю, день за днем обрастает скверную, неужели не мыслишь, как я к тебе отнесусь? Не узнаю в чужом облачении, в одежде сношенной, или брошусь на грудь, перегнувшись за скол перил. Возвращайся, откуда пришел, ночной гость непрошенный, и колечко свое чародейское забери.